что нужно демонтировать вот эти две жуткие конструкции огромные, которые совершенно непонятно вообще для чего здесь служат, а я знаю для чего, они служат для потупных установок крупных, которые поливают грязной водой головы и тела всех наших отдыхающих, которые лежат здесь на пляже в течение целого дня, что есть вообще абсолютно неэстетично, неприятно, ну и, конечно, из я бы проверяла эту воду, я думаю, было бы логично все это закрыть. Ну и они, конечно, жутко выглядят и уже старые. Это вот устали, то, да, что то я опасные. вижу. Лично я считаю, что так как у нас, у наших отдыхающих, жителей города, есть определенный стереотип посещения пляжа, то есть они все равно размещаются в определенной зоне, ближе к воде то ломать этот стереотип не имеет смысла, поэтому вся игровая зона, которая расположена здесь прямо в голове отдыхающих, на мой взгляд, была бы логична в той части, где они никогда не находятся, это вот возле вот той вот так называемой канализационной практически трубы, которая идет от дамбы и ставка там зона большая площадка, туда можно было бы и батуты поставить, это было бы более безопасно для тех, кто отдыхает здесь. Ну и, скажем так, не портило бы внешний вид. А еще, безусловно, здесь есть у нас волейбольная площадка, уничтоженная и ничем, никем не развитая футбольная площадка, которая... Нужно что-то с этим делать, безусловно, в этом году, что-то решать с этим, наконец-то, либо переносить, либо вкладывать в это деньги, что-то менять. И вот эти игровые зоны, безусловно, и волейбольные площадки тоже мешают. Но это вот то, что вижу я по части именно конкретно вот этой вот этого вот, вот этой площади. Что касается участка, где располагается так называемый кемпинг, которого у нас в природе нет, безусловно, но а, до Юра нет, а де-факто он существует. Наше коммунальное предприятие это сервис самоотверженно каждый год борется с приезжими нашими, перекапывает им дороги, не дает возможности им там размещаться. В прошлом году не дали разрешение на доставление услуг нашим отдыхающим, одному из частных предпринимателей. Вот эта площадка, где раньше устанавливали палатки, она была им не арендована, и все это было пущено на самотек. Наши палаточники все равно будут приезжать, все равно будут их устанавливать. И этот весь базар, отсутствие воды, и туалета, это все будет сказываться снова на нас, с вами, на приезжих. А, Та часть пляжа, которая имеет отношение вот э, к, ну, за территории набережной, наши правые скал, а, там у нас на, расположено несколько торговых точек, большинство из которых в драматическом состоянии. Выглядит просто жутко. И хотелось бы тоже пройти туда. После строительства берегу укрепляющих работ и установки двух огромных лестниц там остались огромные бетонные плиты, они там не остались, а лежат благополучно уже два года. И как в этом году, я так не знаю, будут они их убирать или нет, хотелось бы, чтобы они их тоже убрали. Ну и вообще мы пройдем туда, еще меня лично интересует вопрос, почему при строительстве набережной укладки брусчатки была, миновали дорожку, которая ведет от бывшей Валерии к нашему центральному пляжу. И мы идем, продолжаем идти по этим убитым плиткам и этим огромным плитам строительным с Мне кажется, что это как бы не совсем логично. Я задавала вопрос Александру Губке, начальнику нашего УПСа. Он сказал, что в плане строительства демонтаж и реконструкция этой дорожки тоже есть подоплека внутренняя, личная, мне понятно, почему там все так произошло, но как бы стопроцентного такого факта я не могу сказать, что я знаю, почему это, но догадываться я могу, почему они не убрали ее и не изменили вот эту дорожку. Это тоже, я считаю, очень важным фактором для этого года, для начала этого сезона. У нас есть шикарная дорожка, у нас много колясочников, мы знаем об этом прекрасно. Мамы с колясками приезжают на пляже, так как это не, не очень легко с ребенком находиться на пляже, с коляской приехать, то наш предприниматель, по-моему, это был Александр Георгиев, насколько, ну, по крайней мере, он так говорит, он был друзьям для того, чтобы они могли ехать к морю. Я считаю, что это тоже такой уровень средний для нашего города, и это просто обузорит внешний вид нашего пляжа. Я считаю, что этого быть не должно. С этим тоже как-то нужно разобраться. Ну, это мое личное видение, а так как вы все пришли, вас много, молодцы, вы можете сейчас высказываться, говорить, что вы видите не так, что бы вы хотели изменить, и мы будем это все учитывать. Потом составим депутатский запрос, придем на комиссию. Я думаю, что нужно будет две посетить комиссии, и по земле, и по ЖКХ, потому что это как бы такой комплексный вопрос. Ну и будем, так сказать, пытаться добиваться каких-то реконструкций не а фактически. Все. У меня все. Что видите вы? Что бы вы лично хотели вносить в свои предложения? Вот да. начнем с футбольного поля. Ничего тут сделать нельзя, пока нет ливневки, которая отводит воду, которая идет в парк. Вы все нормальные люди прекрасно понимаете, чем больше площадь замущения, тем больше поток воды. Учитывая, что ливневую, ливневку никто куда ага. никуда не отводил, то сколько бы тут не строили это поле, ливневые воды с замоченного парка будут сюда стекать, и никто не отвел. Но и даже ливневые воды это еще не все. Слава Богу, вы здесь не присутствуете в другие времена года, когда у нас бывают аварийные ситуации. Когда ничто же машины берут и фекалии, которые выливаются у нас в сливают их сюда же или не сами перетекают. Таким образом, тот песок, который здесь находится, это не просто песок, это отрава, это супер яд, в которых вообще детей сюда пускать нельзя. Поэтому говорить о каком-то благоустройстве здесь, на, форме, на виде этого большого куска, который называется футбольное поле, пока нет ливневки, нет никакого смысла. Что касается прекрасной идеи переноса, ну, что-то что замечательно. Что еще здесь? Я показывал и рассказывал, и один раз даже Игнатовский вначале это сделал, даю должное двумя руками. Не я придумал, просто если у вас кто-то ездит куда-нибудь, куда-то, или даже в школу, Что делают они? За зим, когда есть, когда море наувает песок, они а этот песок собирают и делают здесь какую-то печальную подушку. Один раз у нас эта подушка была сделана два года назад, сейчас видите, что с ней стало. То есть наш ветер всегда честно сдувает наш песок, куда мы все знаем. Поэтому если мы берем пляжи, если бы удалось хотя бы сделать эти первые два шага, отвезти ливневую и фекальную воду с пляжа и нагрести сюда песок, ну, это программа минимум, которую можно было бы сделать. Конечно, не будет этих окурок, гулящих собак и все остальное. Когда же это действительно будут брать штрафы? Погуляй собак, убери за собой. Потому что с детьми здесь летом невозможно гулять. Все сидят, курят, эти пачки закапывают в песок, собаки рядом делают свои дела, когда это уже все закончится. И потому что уже надоело. Мы не можем здесь пойти нормально погулять. Мне надо с детьми куда-то уезжать, уходить, чтобы нормально их можно было прийти с ними на море. Ну, с этим что-то надо делать. Посмотрим, и вот кстати, с этой детской площадкой сразу. тоже ее демонтировать, убрать лучше пусть ее вообще не будет, чем она будет Мы боремся за эту площадку несколько лет. Значит, в прошлом году мы пытались организовать строительство и хотя бы начало. Значит, в этом году мы планируем открыть Федерацию волейбола города Южного, сейчас занимаемся оформлением документов. И под это дело э, планируем выставить этот вопрос на сессию госсовета для того, чтобы нам выделили участок земли. Значит, мы планируем построить три площадки, э, которые нам позволят проводить официальные соревнования чемпионата Украины и множество других соревнований. На самом деле этот, этот участок земли можно заполнить большим количеством спортсменов, привлечь сюда много туристов, потому что приезжают со всей Украины. И, в принципе, это еще дополнительная реклама нашему городу и развитие как туристического места нашего города. Значит, для того, чтобы это все сделать, ну, первое, это, естественно, необходимо отведение земельного участка. Это примерно где-то три четверти футбольного поля ну, или то, что от него отста осталось. Значит, планируем построить мини-стадион. Значит, мини-стадион будет включать в себя полностью загороженную площадь, э строительство трибун, э ну и благоустройство. Вот это вот мы планируем сделать. Значит, ну вот если можно сейчас посмотреть. В прошлом году нам партия Батькивщина помогла. Э помогла купить распил леса и закрыть эти трибуны, значит, ну вот две недели назад мы здесь были, уже можно посмотреть, что пришли вандалы и совершили совершили вандальное значит, преступление, можно так сказать. Они просто украли лес. То есть все деньги, которые были вложены, они теперь, наверное, или уже сожжены. Вот, поэтому конечно, это дело, ну вот, оно все открыто, приходят люди, там вон лежат бутылки из-под водки, пьют водку, и, наверное, им захотелось погреться, я так думаю. Поэтому для того, чтобы этого не было, надо загораживать это все, строить нормальный стадион, делать видеонаблюдение с передачей этой информации в правоохранительные органы, чтобы можно было в любой момент среагировать, приехать и обеспечить порядок. Мы сюда уже Порядка 300 тонн этого песка значит, здесь лежит, на этой площадке. Ту площадку мы тоже благоустраивали, но так как постоянно у нас песок уходил, приезжали предприниматели, привозили с собой прицепы, грузили эти прицепы и увозили. Это наш песок, который можно использовать для стройки. На самом деле купить песок это не проблема, он не так дорого стоит, но ну, дешевле, естественно, его бесплатно взять здесь. Но на самом деле, что, что сегодня хочет город? Город сегодня хочет убрать отсюда волейбольную площадку, чтобы ее здесь не было, и переставить ее вот аж в тот самый дальний угол, где, ну, по мнению волейболистов, она там вообще не может... Э... Да. То есть человек, который организовал... Э, э, планировку этой территории, ну, является, так, скажем, непрофессионалом, да, сюда, да, а, не давай. посоветовался с активным на пляже, слоем населения, который занимается этим видом спорта. И, знаете, как говорится, куда попало, туда и поставил. А, ребята сегодня пытаются действительно сделать хорошее дело для города, привлечь, привлечь а, так скажем, спортивный туризм сюда, на пляж. Но, к сожалению, пока мы уже с ним сколько бьемся, мы элементарного даже не можем решить. В будущем мы вообще хотели, если это все получится, мы хотели открыть школу пляжного волейбола и перенести сюда сборы для подготовки и спортсменов, и молодого подрастающего поколения для участия и в чемпионатах Украины, и в международных чемпионатах. То есть планы на это есть, для привлечения в принципе тоже все есть. Все готовы сюда ездить. Федерация волейбола Украины об этом знает, пишет письма, но, к сожалению, пока ответа какого-то исполкома не находит. Вот, поэтому как бы они готовы есть, помочь. И готовы нам помочь привлечь людей сюда. Ну, единственное, только надо согласие, чтобы это был не пустырь, а это было серьезное сооружение. Заявленная мека Южный, как туристическая мека. Но, извините, это позор, который сегодня присутствует на территории на берегу моря. И ни в одном городе прибрежном такого уже давным-давно нет. Совок давно ушел, а здесь в Южном по-прежнему по остается.